Медовуха, спасибо большое за подписку. Кстати, кто никогда не пил вообще медовуху? Что это такое? Это же на меде, да, какой-то алкогольный напиток? Скайрима знаю просто. Медовуха. Медовуха. Русский слабоалкогольный напиток с содержанием 1,9% приготовленный методом брожения из воды и меда. Ебать, звучит, конечно, как хуйня редкостная, если честно. Ну, в плане вкуса. Медовуха, блядь. Моя жизнь принадлежит Орде. Медовуха. Медовуха, мохнатка. Нормальные ники, мужиков. Мохнатка, блядь, медовуха.